Здравствуйте! Я Александр Бардин, тот самый Александр Бардин, который когда-то был маленьким, а теперь он немного вырос. И вот, я когда-то был маленьким, это действительно правда, и было то время, когда я еще совсем не знал, как играть вот на этом инструменте, который называется баян. Потом я взял и научился играть на этом замечательном музыкальном инструменте, отчего родственники мои были счастливы до опупения. Молва по родственникам пошла очень быстро. Потом молва долетела до соседних сел, деревень, городов, республик. И вот мне уже 38, и обо мне знает даже министр культуры Республики Мордовия. Это, конечно, очень радостно, и по такому поводу я решил сегодня взять в руки баян, потому что у меня появилось 2 часа свободного времени, и вспомнить одну из тех песен, которые я пел в самом начале своего баянного, так сказать, творческого пути. И эту песню я пел практически на всех, да почему практически, на всех свадьбах, гулянках, мероприятиях различных. Сидел на стульчике, все были счастливы, а я был счастлив от того, что всем было хорошо. И по сей день, слава богу, происходит так. Я пою, а вам хорошо. Надеюсь, и сегодня ваша улыбка станет еще немного шире. Ты мне тоску не пророчь. Светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. Светятся тихие, светятся чудные, слышится шум полыни. Были пути мои трудные, трудные, где же вы, печали мои? Ой, были пути мои трудные, трудные, где же вы, печали мои? Скромная девушка мне улыбается, сам я улыбчив и рад. Трудная, трудная, все забывается, светлые звезды горят. Трудная, трудная, все забывается, светлые звезды горят. Сказал, что в мгле за метелями дремлет покинутый луг. Кто мне сказал, что надежды потеряны? Кто это выдумал вдруг? Ой, кто мне сказал, что надежды потеряны? Кто это выдумал вдруг? В этой деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. Ой, светлыми звездами нежно украшена тихая зимняя ночь. И здесь мне все хлопали, я вставал и кланялся. Спасибо. Пока.